Мы обратились к председателю Изюмской городской территориальной комиссии Ваненко Наталье Станиславовне. Скажите, пожалуйста, какая активность на 16.00 и как вообще идет ход избирательной кампании в городе Изюме? На 16.00 у нас 12600 проголосовавших. Это приблизительно 29,8%. И к нашему и удивлению, и, можно даже сказать, и радости. Действительно, обстановка неплохая, спокойно все. Ну, конечно, есть кое-какие недостатки и технические ошибки, но это э, человеческий фактор срабатывает, и новый закон, который очень сложный для пюресичного украинца, и, конечно же, для наших членов комиссии, и дельничных, и территориальных. То есть мы определенные трудности испытываем, но в целом... Э, сейчас мы разговаривали с членами нашей комиссии. Мы ожидали худшего, но на сегодняшний час э, обстановка была приятная. Спасибо.